Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень, і ви бачите, назва цієї програми, теж вересень. Сьогодні будемо говорити, мабуть, трошечки про футбол, тому що така перерва незначна футбольна, хоча насувається неблагано і невпинно М -м, суперкубок український, я не дуже знаюся на футболі, у нас гід знається. А, але скандали, які відбувалися на, в, в цьому футбольному сезоні, що минає, вони підштовхують мене до того, щоб все ж таки про це поговорити, бо футбол це, на мою думку, більше, ніж футбол. Принаймні, всі так вважає більшість людей, не тільки фахівців. Артем Франков, головний редактор журналу Футбол, ви будете сміятися. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. Привітствую вас. Дивіться. А модне слово я буду використовувати, готуючись до програми. Це означає, що я думав. Бо я читав колись. Ані з Бодуна виліз свою да, фільм, що називається. А, так, ефір, да, а, а да. я, я, я тут. Хто <на> у мене сьогодні в студії <на> сидів? <сідин, на> <на> <та. на> <на> Фамілію, А, Я придумав таке, що я, я би так поставив перше питання. А міг футбол виникнути не в Англії. Тому що я, я лінію. Розкажу, Тому що я подумав, він співпадає повністю з науковою і промисловою революцією, з вікторіанською епохою, з найбільшою в світі могутністю у вигляді Великої Британії. Та? Там все це відбувалося, і якось так сталося, що там і футбол виник. Ну, Я думаю, что если бы я был англичанином, я бы даже посчитал ниже своего достоинства подобные версии рассматривать. Конечно, только Англия, о чем вы говорите? Еще у Шекспира встречается слово пенальти. Да -да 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 -да. И сам Генрих VIII, как известно, еще гонял мяч. И это можно было уже считать футболом. Там даже так слово бутсы у него в расходах было записано и так далее. Но на самом деле такие великие вещи, великие изобретения, как футбол, они, разумеется, витают в воздухе. И, в принципе, достаточно случаев процесс кто именно ухватится за эту идею вытащит ее и воплотит в жизнь вы знаете мышь вообще вот наш народ чем всегда страдал это мы очень умные у нас идеи на плане хорошо у нас воображение много мы хорошо придумываем, но очень плохо воплощаем вот англосаксы у них лучше гораздо с воплощением то есть мало было они придумали они написали целых три кодекса правил а, mm -hmm. Они воплотили в жизнь все: и лондонский, простите, кембриджский, и Шеффилдский, и Кодекс учителя тринга и так далее. А потом сумели из всего этого сделать единая нечто. То есть, почему англичане ж не придумали футбол как таковой? Потому что игр с мячом было mm -hmm. много. Mm -hmm. Ну, в конце концов, начиная действительно от условного буцания головы поверженного врага. А, говоря о французском шуль игры или суль вопрос произношения китайский у китайцев у японцев у всех практически были игры которые ну, итальянский кальчу джоко джоко дель кальчу индейцы от стеки майя везде что-то находится что-то что напоминает футбол в большей или меньшей степени однако англичане именно сумели как вы правильно говорите поставить это на промышленную основу Тобто в всію только тому, що іменно з цього моменту з і забретіння можна сказати, що А состоялось. можна ще так сказати, тому що я про це думав. Що таке футбол і чому така популярність? У мене виникла теорія, може вона абсолютно неправдива, і може би зараз казати, що я ідіот, і може не помилитись, до речі. А ну, що думаєш ну ладно. Людство, культурний розвиток, людства і промислова революція. Гуманізувала багато процесів. І на тлі цієї гуманізації футбол як заміна війни. Тому що дуже схоже, якщо ми візьмемо Наполеона, Клаузевіца, будь-кого, ми подивимося, да, лівий фланг атакує, тут у нас розвідка побігла вперед. Тобто воно дуже. І, і замість того, щоб бити один одного. Люди залучены, человеки, вот весь тестостерон, оцей адреналин. Агрессия. эта агрессия, вона... Дело в том, что мужик. можно это цинично прозвучить, но мужик должен быть агрессивным. Правильно? Вот мужик изначально он создан для того, чтобы защищать, защищать свою любимую женщину, защищать свою семью, защищать свой дом, защищать родину и защищать свой образ жизни, в конце концов, чтобы никто не А и Агрессия из... должна быть мирно канализирована. Проститься, да, простите мне да, такое да, да, слово. Да. И вот тут, вот, если мы вспомним, несколько романов о дозорах там как раз была очень хорошая мне понравилась аналогия там темные любили собираться возле рок-концертов и футбольных матчей почему потому что очень много темной энергии именно агрессия там выходит на трибунах и мы никуда от этого не деваемся футбол это действительно своего рода громоотвод а аналогия с промышленностью и вообще с гуман, кстати с гуманизацией очень интересно. Почему? Потому что революция в футболе на самом деле вообще футбол появился с той поры, когда рабочий класс хорошо поборолся за свои права. Я, я процитаю. Почему я... вообще футбол родился как спорт выходного дня? Ну потому что рабочий он на неделе не мог никоим образом найти в себе сил потому что 10, 12, 14-часовый рабочий день он не мог позволить себе еще играться во что-то. Он мог только по пути домой зайти куда-то квакнуть и завалиться без сил, без задних ног спать. И только на выходных, в субботу, воскресенье, а именно в воскресенье, то есть нормально отдохнув в субботу, он мог себе позволить нечто вроде этого. А когда началась борьба за 8-часовой рабочий день, и когда пролетариат эту борьбу начал выигрывать, можно много об этом говорить. Вот тогда появился футбол по вечерам, появился футбол буднего дня. И еще одна промышленная революция, когда на стадионах появилось искусственное освещение. Mm -hmm. Mm -hmm. Почему? Ведь только в выходных можно было играть днем. Солнце когда да, стоит да, И вот когда на стадионах начали устанавливать искусственное освещение Стало возможным играть посреди недели И так вот где-то тут в 50-е годы родились Еврокубки Потому что для них нашлось место наряду с национальными чемпионатами И расцвели другие турниры Так что тут аналогии можно провести без С военными компаниями безусловно Хотя здесь тут сложная связь Потому что достаточно м -м, сложно Допустим итальянцы на редкость грамотные тактики Это одна из сильнейших да. Да, это одна из сильнейших сборных мира. Но скажите, пожалуйста, кто-то слышал о классных итальянских солдатах, о классных итальянских военных компаниях со времен Древней Римской империи? То есть реально у них были классные подводные диверсанты, то есть Валерио Боргезе реально, но, честно говоря, полевые военные ну, да. действия в исполнении итальянцев – это… Да, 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 2000 роков, как погано стало сегодня. Не, ну там много таких… Присмаків да ну як вважається, я не знаю. Може я помиляю, що довгі паси британців, тому що калюжі, тому що мокра земля. От Короткі паси іспанців, тому що суха земля, і відповідно м'яч до до, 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 Смотри, до... Смотрите. діло в тому, що лонгболи, вот ці вот длинні м'ячі англічан, це одно із заблуждень. Вот а, этот имидж, я уж не знаю почему, его создала советская журналистика Может в свое быть. время. Может быть. Но на самом деле мелкопасье, вообще комбинационный футбол пошел из Шотландии. Казалось бы, почему? Ну, у Шотландии те же климатические условия, mm -hmm. ничего в северной Англии находятся. Да, там Те, ничего, же, еще, те да. же проблемы. Но комбинационный футбол, считается, пошел именно из Шотландии. Вот тогда действительно, когда развивались только британские футболы поначалу. Вот еще, что ключевые даты футбола. 1863 год считается точка отсчета. Это образование английской футбольной ассоциации. За ней последовали Шотландия, за ней последовали Северная Ирландия, за ней последовали Уэльс, так называемые Home Nations. Угу, Почему угу. сейчас до сих пор они рассматриваются Мают окрем... как разные да. команды, да, хотя да, они да, входят да, в одну да, страну, Великобританию. За великие досягнения. Да, за, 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 совершенно верно. Это из уважения да, к основателям, к родоначальникам и так далее. Так вот, тогда как раз и началась уже схватка тактик. Схватка военных компаний, и извечное противостояние. Ну, знаете, это старый анекдот, или вернее, вопрос, который должен был прозвучать когда-то на что, где когда. То есть шотландский болельщик всегда болеет за две команды. Первая это сборная Шотландии, а какая вторая. Та, что играет против англичан. Так что в этом отношении действительно футбол это отражение войны и каких-то вот пресловутых отношений. И вы знаете, пусть люди все-таки играют Да, футбол краще, да. Перейдем до сегодня. І дуже широке питання. Чи хтось про це знає відповідь на це запитання? Є підрахунки, скільки грошей в футболі, маючи на увазі і тоталізатор, і лотерея, і то, і інше, і форми, і одяг, які продаються просто на вулицях, ну, в магазинах фірми не, фірмових і не фірмових, тобто які підробки, тобто всі рахують скільки коштує Месі. Він коштує дуже багато. Еще даже я думаю, что если взяты всех футболистов Европы и Латинской Америки, то футбол дорожчий. Десятки миллиардов евро. А, можно в качестве суммы назвать, что ФИФА на последнем конгрессе, на этом скандальном конгрессе, где происходили перевыборы Блаттера, которые увенчались его отставкой через 4 дня после конгресса, заявления об отставке, а, там произносилась такая цифра. За ближайшие 4 года ФИФА планировала только вложить в футбол а, более, около 4 миллиардов евро. Це ж ми не беремо те, що я кажу, тоталізатори, де проходять тіньові дуже Конечно. часто гроші. Хоча там І теж там можна, можна прикинути. Ну, допустим, якщо ставки на матч чемпіонату України, женского чемпіонату під перевищають 150 тисяч доларів. І це не в Україні без, безперечно. Причому замітьте, на фінал Кубка України Динамо Шахтер об'єм ставок. Меньше. И я бы назвал вот эти вот дела, вот эти вот букмекерские дела, это вот уже провели это сравнение, это раковая опухоль, разъедающая футбол. Это одна из тех вещей, с которыми мы обязаны побороть, иначе она нас уничтожит. А как? Если где-то в Китае, в Сингапуре, все эти тотализационные конторы, Це же не тут ведь бывает. А... Нет. Нет, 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 нет. Что делается? Сами футболисты играют на контору. Да, да, я разумею. И вы поймите: поймать-то команду, которая играет против самой себя, крайне сложно. То есть здесь нужны оперативно разные мероприятия, целый комплекс таких мероприятий. Тут... То есть, мы пока что можем их поймать только, ну, как-то вот они странно играют. Ну, знаете, не пойман не вор, да. То есть мы не знаем. То есть, нужно добиваться от букмекеров, чтобы они от открывали, кто эти ставки делает. Ну, вот условно говоря, есть ставка, что будет красная карточка в матче. Так ее же можно заработать. Угу. Если есть человек на поле, который точно знает, что он должен заработать красную карточку, и, так он же ее заработает. И тут мы переходим до автономии. Все футбольные. Організації шалено автономні, я взагалі здивований був коли на, на, на фідамже, на... що футбол це да. государство в государство. Да. всі розуміють, да. що якщо хтось когось там образив, то тоді він не їде на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи. І там ну тобто, це така шалена автономія, що абсолютно не зрозуміло, як цю пухлину, яку про яку ви кажете, просто почати досліджувати. Сам футбол в цьому очень серйозно має бути заінтересований. сам футбол не должен делать умное лицо и изображать некую борьбу. Ведь действительно еще ФИФА изначально привлекала Интерпол. Сейчас, кстати, из-за обвинения ФИФА в коррупции Интерпол приостановил сотрудничество с ФИФА по расследованию договорных матчей. То же самое. Федерация футбола учреждена служба по расследованию. Мы обязаны заниматься очищением. Безусловно, я это говорю как член комитета по этике и честной игры Федерации футбола. Это очень серьезная задача, но если ничего не делать, то ничего и ничего и не предпримется совершенно. У нас есть опыт разоблачения договорных матчей в футболе Украины, но сейчас мы сталкиваемся с опасностью совершенно нового рода. Сейчас вот это вот букмекерство, оно пойдет с такой силой. Вы себе не представляете. Мы из Уефа постоянно получаем сигналы по поводу того, что творится со ставками на украинский чемпионат. Не только на премьер-лигу, не только на первую и вторую лигу, но на матче молодежных и юношеских команд, на матче женского чемпионата. Потому что есть такое понятие. Ан аномальный, аномальный размер ставок. Поймите: не может быть так, что матч-финала, финал Кубка Украины, Динамо Шахтер, объем ставок 90 тысяч по одной конторе. 90 тысяч долларов, а на женском чемпионате мира, на женском чемпионате Украины, простите, 150 тысяч. Не может. Такого быть. А где эти гроши, как мы уже начали использовать эту фразу, это слово канализуется, так, как я и сказал, там, кажут, в центре. Не только. Нет? Не Нет. только. Не только. Я бы не хотел наверное, разоблачать эту служебную информацию, то есть, ну, вернее так, нужно, Окей. нужно иметь реальные цифры в руках, реальные конторы, реальные сканы, что называется, вот этих вот ставок, тогда я, тогда я бы разговаривал. Поверьте, есть самые разные пути, и вы же поймите, что игра. Я догоняю, а ты убегаешь, она вечная. То есть да, я убегающий разумею. изобретает новые способы, как ему ускориться, а догоняющий изобретает новые способы, как ему тоже ускориться и наилучшим образом преступника поймать. Но это во всем мире существует, с этим во всем мире пытаются отчаянно бороться, и во всем мире далеко не все получается. Просто задача наладить взаимодействие правоохранительных органов и футбольных структур. Она не отменяется, несмотря на всю автономию. А не футбольные структуры. За, завтра, за я завтра... Федерацию футбола Украины я готов ответить, что очень заинтересованы, потому что мы хотим честной игры, мы стремимся к честной игре. Иначе люди через некоторое время, да, они отвернутся разумило, просто да, от да, футбола. И, и Федерация на, футбола утратит да. смысл своего существования, потому что это будет не футбол, а неизвестно что. Если мы уже повернемся до Украины. Заслужено Динамо стало чемпіоном. Звісно. Тобто ці події на Сході України, втрата власного стадіону, переїзд до Львова і так далі. і так далі. Я, я не вболівальник Шахтаря, але коли я дивлюсь, як не вболівальник взагалі, я дивлюсь хороший футбол європейський, інколи український. Але я сиджу думаю, як мене. Знаєте, навіть цю програму б я якби мене сьогодні переселили з моєї хати, з якої я виїхав на іншу хату, я б мені було вже якось не те не, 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 не та, не та ліжко, не там прокинувся, не знаєш, де кава стоїть. Ну, купа оцих моментів, які штовхають тебе в протилежний бік від того, як треба працювати. І Шахтар, який втратив фактично свою власну землю, він програв. Смотрите, я, как болельщик киевского Динамо и харьковского металлиста, считаю себя вправе говорить о сложностях шахтера. Действительно, я ему всячески сочувствую. Хотя статистика подсказывает, что как раз во Львове он то и потерял очки ну, на номинально своем стадионе. Он и потерял очки только с Динамо. А, -а, -а. а на самом деле ничем ему вот эта вот игра не на своем стадионе с точки зрения статистики не помешала. Набирайте очки, пожалуйста. Но вы же проиграли выездные матчи Луганской зареи и донецкому металлургу. С которыми вы раньше очки могли потерять Но только я уж не знаю по какой прихоти судьбы Или кого-то там еще за кадром Дальше Не Динамо виновата в том, что такая ситуация у Шахтера Правда? То есть Динамо честно Динамо выполняла свой профессиональный футбольный долг Дальше Луганская Заря Она находится ровно в тех же условиях, что и Шахтер mm -hmm. Только у нее денег меньше но при, этом она, но при этом а она, место? она я кажется уже высоко стала. Она заняла четвертое место. Ага. Совершенно верно. Она при этом дважды обыграла Днепр, поделила очки с шахтером победа поражения и не проиграла Динамо. Дважды сыграла в ничью. Что это что означает для что, шахтаря? Ты... Это означает, я считаю, что чисто тренера... по-мужски, по-благородному, не шахтер должен говорить о своих сложностях. Это должны мы. Болельщики Динамо идти навстречу и говорить, да, действительно, вот Шахтер, мы надеемся, что будет вот так вот и вот так вот. Мы надеемся, что мы сможем в более объективных условиях выяснить отношения. Но мы же выходили на поле против Шахтера. Динамо с Шахтером сыграло три матча. Два в чемпионате и финал Кубка Украины. И Шахтер не забил ни одного мяча за это время. А что это означает? Что тренер, тренер втомился? Ну, не может быть все жизнь один и тот самый тренер, ну, ну, десятки они, роков. Веч, вечных команд Да, не я вот это и говорю. Да, безусловно, Шахтер очень некомфортно. Он пять выиграл чемпионатов подряд. А сейчас он не выиграл, сейчас он второй. Ну так соберитесь и покажите. Но не нужно делать акцент на том, что соперник находился в лучших условиях. Это нехорошо. Из уст проигравшего это звучит неправильно. Предоставьте это говорить журналистам. Предоставьте говорить болельщикам Динамо и других команд. А какие мои будни не шахтаря туди? Ну, я, маю, я постоянно говорю про, про, тренера. Бо, ну, просто, знаете, найкращий, найлипший тренера, если он 10 лет... Ну, я шахтер, честно говоря, без Мерча Луческого пока представить не могу. А он ну, сказал, что он не дает? Нет, он еще годик поработает. Ну, через рик я моя новость. Ну, он а там... ну, мало ли что, мало ли что там. Да, давайте мы дождемся, пусть этот год закончится, а там еще посмотрим. Ну, конечно, мир Михайлович не молодеет. Конечно, ему тяжело. Mm. Ему тяжелее и тяжелее находить внутреннюю мотивацию. Ну, поймите, если человек выиграл пять чемпионатов Украины, где ему найти мотивацию выиграть шестой и седьмой? И Это казать, очень сложно. И Ведь во всем мире так. Но если ты выиграл Лигу Чемпионов, что, ну, второй раз уже не то. Да, да. Ну это уже не то, это ну, второй раз. Это, гу... же, это же не жена, где вторая может быть лучше, чем первая. Как будет выглядеть чемпионат Украины с футболом? Зважаючи на все кризы, на брак грошей, на брак стадионов на сходе, etc. Уже etc., утверждена etc. система розыгрыша, та же, что в минувшем сезоне. Я уже могу назвать его минувшим, потому что 14 команд в премьер-лиге, 16 команд в первой лиге и 14 команд во второй лиге. А, це, а я вам скажу честно, что я за. Я за, еще я 10 лет тому казав, что, хлопці, ну, ну не, не, така фу, не, не аж такая футбольная страна Украина, чтобы баты там по 18 команд. А, ну а мне не нравится число 14, честно говоря. Это вопрос не в моей антипатии конкретно к такому количеству. Просто я считаю, что сложно найти оптимальную систему розыгрыша по 14 команд. У нас опять 26 туров в чемпионате. Это мало. Мы заполняем паузы кубком Украины. Но кубок Украины, во-первых, он не может затянуть всех, потому что команды вылетают. И в итоге у нас находятся команды Премьер-лиги, которые проведут по 27 или 29 матчей за сезон. Это неприличная нагрузка, я скажу. Mm -hmm. То есть mm -hmm. Днепр в этом сезоне провел, если не ошибаюсь, либо 50, либо 51 матч. Благодаря тому, что он дошел в финале Еврокубка. Но у нас же многие не участвуют в Еврокубках вообще, а из Кубка Украины вылетают на ранней стадии. И они вынуждены себе искать применение на это время. То, это ну, та самая история, ну, я думаю, в Испании, в Португалии и в других странах. Извините, там 38 туров в чемпионате. Ага, просто больше кількість команд. Конечно. Более того, не сравнивайте чемпионата. А, а тогда у меня, а меня питание еще до, например, Барселоны. Яка капопри те, что у нее быть кількість э, игр, она все одно играет в Ну Совершенно верно. Ну это профессиональный долг. Да господи, еще в 70-е годы Ливерпуль, э, Ливерпуль Билла Шенкли впоследствии Боба Пейсли проводил по 70 матчей за сезон. Ну и считали, что это нормально. Ну, меньше тренируйтесь. То есть э, сыграли матч, восстановились и так далее. Бразильские команды играют и по 80 матчей за сезон. Ну, у них, понятно, у них теплее, у них больше возможностей для игр. И... У нас три месяца выпадает ну, по определению, да, да. мы никуда от этого не деваемся. И теперь такое питание, я не знаю, что вы знаете ответ на него, или кто-нибудь знает. Грошей выстачает? Их стало гораздо меньше. Но но не бывает, почти не бывает тут в человеческой деятельности такого, чтобы были сплошные минусы или сплошные плюсы. Как правило, есть аверсы и темная сторона, светлая сторона. Так, Поэтому смотрите, денег стало меньше, да? Зато клубы вынуждены оптимизировать свои расходные ведомости. Мы Кончаем с вот этими завышенными зарплатами, с этими чудовищными сверхдоходами, и мы избавляемся от легионеров, делая ставку на украинцев и давая больше возможностей нашим ребятам себя проявить. А... И вы видите, что в «Динамо» произошло. Да, понятно, «Динамо» и «Шахтер» на фоне остальных все-таки благополучные. По-хорошему, это два клуба, у которых нет никаких претензий по проплатам. Да? Ну, Динамо українізувалося очень серйозно. І це отнюдь не пішло йому в арі. Ми можемо говорити, що чемпіонат став слабее, і Динамо сразу его його виграв. Динамо дійшло до четвертьфинала Ліги Європи. Що теж уровень. Но, а але... Непр, вроде бы, в ослабшем чемпионате чемпіонаті и і до фіналу Ліги Європи. Але все одно -то тоді виникає, припустимо, два-три клуби, якщо брати Дніпро э, з паном Коломойським, у якого як відомо є гроші. І чи не буде? чи це просто європейський стандарт, коли я 2-3-4 дуже багатих команди, а решта не такі багаті? будет. Ну, во-первых, вы совершенно правы, потому що реально от така от структура везде. Ну, реально є клуби-гранди і реально є ті, хто кусають їх за пятки і прочие м'які места. Uh -huh. а, вопрос, опять же, ну ты не вытащишь мешок денег на поле. Ну, вернее, можно, но чем меньше этого будет, тем, тем, тем лучше. Так вот, остальные клубы, они вполне могут по чисто футбольным характеристикам. Я опять же привожу пример Зари. У Зари меньше денег, чем у Днепра. Она дважды взяла его и обыграла. Я, я, я Пусть прикош... берут и обыгрывают. Пусть игроки, которые получают 10 тысяч гривен условные, выходят на поле и доказывают тем, кто получает 50 тысяч долларов, что они ничуть не хуже и что они достойны получать больше. Пожалуйста. Я вообще считаю, что основная часть футбольных выплат должна проходить как премиальные, как бонусы. Mm -hmm. Если команда выигрывает, получаете больше. Если ты забиваешь, если ты даешь голевые передачи, или ты вратарь не пропускаешь, или ты защитник, твоя команда не пропускает, получай бонусы. В конце а, концов, в этом заинтересованы я клубы. то стационарно видно, что на рынке зарплата уходим от, плюс... Мы уходим от ситуации, когда называется, подписал контракт на 4 года Может и жизнь спадать. удалась. Да, да. Все. Да. да. Ну, фактично, ми все й обговорили, хочу вам сказати. План виконано, колись такий. Ну, могу сказати, що у нас зараз очень серйозна проблема, звісно, з болельщиками. Тобто ми з однієї сторони. Ворота очень... ламати не треба. Ну мягко говоря, это, скажем, пик, это проявление того, на поле секунд. выбегать не следует. Так вот, мы обязаны, во-первых, соблюсти права наших болельщиков, потому что болельщикам все равно нужно отнести с уважением, как бы они себя ни вели, они одни из действующих лиц футбольного Бас процесса. Семь. Футбол существует ради них, а не ради футболистов, тренеров, президентов и так далее. Футбол ради болельщиков. Но Значит, нужно спустить в ход сразу несколько мер. Усилить безопасность, предпринять определенные меры, допустим, закрыть сектора сетками. Это не, это не украинское ноу-хау, это ничего антидемократичного. В самых, что не из демократических mm -hmm. странах это вполне используется. И в то же время активно вести разъяснительную работу. Договариваться с лидерами фанатов, то есть, так сказать, о внутренней неформальной безопасности. Объяснять людям, что не стоит так поступать, не ведите себя так как но, Но в финале и, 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 в Британии вы, выбегают, Які ворота не ламають. А от тільки коли болічики Астанвілли вибіжали на поле, клуб получил штраф 750 тисяч фунтів стерлінга. Ізвить, це годовий бюджет, кстати, приличного українського клубу. Кінець програми. Артем Франков, головний редактор журналу Футбол був у нас в гостях. Мене називають все ще Микола Верес. Ми неодмінно, незабаром побачимося. На все добре. Дякую, що прийшли.